Если говорить о убытках, то я слышал на протяжении, наверное, этих двух недель совершенно разные цифры. Начиная от того, что правительство говорит, ну, правительство, скорее всего, говорит губернатор Донецкой области, вот я, я знаю цифры о Донецкой области, речь шла о 8 миллион, миллиардов гривен. Министерство социальной политики говорит, что речь идет около 20 миллиардов гривен, а там депутат Донецка, от Донецкой области мажоритарщик Александр Бабков говорит о том, что на, на восстановление Донбасса вообще нужно около 30 миллиардов, то есть цифры абсолютно разные. И у меня есть предположение, что все субъекты, как бы, которые генерируют эти идеи, берут цифры с потолка, ну потому что за неделю просто так определить, как как какое количество ну, ресурсов нам нужно, это просто нереально. Поэтому здесь вообще по логике вещей нужно создавать при кабинете министров, при правительстве единый центральный орган, который бы занимался, например, Донбассом, да, который бы. Решил решал в комплексе вообще все проблемы, поскольку, ну, я вам скажу честно, не основная проблема сейчас восстановление инфраструктуры. Есть еще проблема информационной безопасности, есть проблема беженцев, есть проблема того, что капитал вымывается сейчас из Донецкой области, есть проблема дотационных шахт, отсутствие концепции вообще выработки угля и так далее, и так далее, и так далее. И пока мы не решим эти проблемы для Донбасса, Донбасс будет, к сожалению, тянуть всю Украину на дно. Поэтому вот здесь на центральном уровне нужно создавать вот этот единый государственный орган. Я на самом деле пытаюсь создать такой орган в парламенте, ну, который бы реально фиксировал бы, определял бы э, стоимость восстановления инфраструктуры. И самое главное, самое главное, это ключевой момент, следил за использованием средств, куда эти деньги будут идти. Это очень важное вопрос, потому что вопрос, кто сейчас влада на Донбассе, кто будет эти деньги отрывать как им, как их вытрачать, кому быть подзидным и как это можно будет да, контролировать? Там, мова шла и про то, что Евросоюз і Німеччина готовы давать гроши на Донбас. питання, кому они потраплять, Абсолютно верно. Вот, э, у меня, ну тоже такой вопрос и его опять же нужно решать. Кроме губернатора Таруты, нескольких замов, несколько четырех не, новых заместителей руководителей районных администраций в вертикаль власти, вот в Донецкой области я не знаю как насчет Луганска, тут нужно будет спросить у наших коллег, в Донецкой области совершенно не изменилось. То есть это люди, которые выставлялись еще Виктором Януковичем, Александром Януковичем, Захарченко, Пшонкой, Клюевым и так далее. Совершенно ничего не изменилось. Я уверен, что если не взять этот вопрос под такой централизованный контроль, да, централизованный контроль на уровне парламента, старого и нового, централизованный контроль на уровне председателя службы безопасности, генерального прокурора. Если этого не сделать, то, я уверен, больше 50% средств на Донбассе будет просто разворовано.